Божья коровка. Черная головка. Полетим за море. Тут холодненько. Там будет тепленько. А? Выходи. Отправились танцевать, а я сиди. Это все нянька. Не ходи, деточка, босыми ножками по росе, простудишься, кашлять будешь. Я сижу. Убежать бы, куда глаза глядят, хоть на край света. Нянька моя, Варвара улитка, вредная. Светик, молочко горячее, пей. Сама пей. Я от этого молока замычу скоро. Пью. Летать не получается, только пятки чешутся. Это она зевает всегда на весь лес. А тут еще корова по крыше топает. Растопалась копытами. Да потуха. На танцы спешит. Светлячки, братцы, где вы? Никто не слышит. Ладно, вы меня узнаете, нянька твердит. Какой ты светлячок, кузнечик маленький. Все такие умные. Ты куда? Куда ты? На край света! Земля дрожит. Даже эти чудища не страшнее. А ну, попробуйте меня, троньте. Я страшный и ужасный. После горячего молока. Какая ты черная. Ой, что это у тебя? Что это за огонь? Куда ты улетела? Сколько в мире света! Роса капает, клевер светится, а потрогаешь — все не то. Где же настоящий свет? Что вы делаете? Ну вот, напугал. Уплыла по волнам. Плыви себе по течению. Думаете, я маленький? Меня можно каждому есть?
кого хочешь напугает. Солнышко как прыгну! Ой, я весь промок, спасите! Какой хорошенький. Уже к нам попал. Несправедливо. Несправедливо. Это я, дядюшка. Горячее молоко люблю, слушаться буду. Смотрите. Он светится. Надевать шерстяные носки. Весь год буду пить молоко, даже летом, спаси. Я ужасный плох. Укушу, не спрячешься. Я могучий, я страшный. Меня все боятся. Понял? Привет. А как зовутся эти горы? Грибы. А вдруг они дорастут до неба, и я спрошу у солнца, как найти свой свет, а не чужой, стать настоящим светлячком, летать ночью звездой. Звездой. Ой! Ой-ой-ой! Ой! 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 Ай! Не бойся, эта нянька бежит, лес трещит. Ты кто? Я светлячок. Светлячки все спят, а ты гуляешь. Ой! Ой. Букашка. Светлячок. Букашка. Светлячок. Стой, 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 стой. Стой!
Вернулся. Добился своего. Высоко летал. Месяц снова лежал на траве. Маленькие чудища ссорились и топали лапами, ходили по лесу вокруг нашего домика. Малыш выпил горячего молока с медом. И я подумал, как хорошо жить на свете. Даже если ты и правда кузнечик. Когда у тебя есть дом, лес, няня, горит в домике золотая свеча. Пусть горит. Пусть светит тем, кому ночью бывает темно, а иногда и страшно. Ой,